И подводников, и надводников, и всех, кто служил в военно-морском флоте. И присутствующие, кто здесь присутствует. Потому что строили военно-морской флот, который был в Советском Союзе мощным. Вся страна. С праздником, дорогие товарищи. Счастья, здоровья, успехов. Спасибо, Юрий Александрович. Товарищи, слово для поздравления предоставляется почетному ветерану Украины, председателю Киевской областной организации Союза Именно выстрел Авроры, прозвучавший в Петрограде, звестил о начале Великой Октябрьской революции. Именно моряки первые дали сигнал, Свергнуть временное правительство и взять власть в свои руки. Вот где боевой путь наших советских моряков. Они пронесли славные свои традиции с тех времен и несут до сегодняшнего дня. Сегодня в Севастополе отмечают День военно-морского флота совместно Россия и Украина совместно два президента. Ибо в перспективе, как и было, это неразделимые государства. Россия, Белоруссия, Украина и другие союзные республики. Да, как бы там ни было тяжело нам на Советский Союз возродиться. Здесь выступающий передо мной сказал большие заслуги о моряках мне пришлось быть на Камчатке. И когда я вышел, или вернее погрузился в усть Камчатки на боевой корабль, была такая возможность, я ездил в форме. И вышли в Тихий океан, и когда мне сообщили, что глубина под нами 10 километров, вы знаете, я хоть и без волос, но волосы меня дыбом стали на голове. Это очень серьезное пространство. И моряки выполняли с честью и доблестью, и доблестью свои задачи, где бы они ни были. Но вы запомните одно, что военно-морской флот и советская армия вместе одержали блестящую победу в период гражданской войны, в период Великой Отечественной войны они продолжали в послевоенный период крепить нашу обороноспособность нашей советской Родины. Дорогие моряки, я от имени Центрального Совета Всеукраинского Союза Офицеров чистосердечно поздравляю вас и передаю приветствие от нашего председателя. Будьте уверены, что мы вместе с вами, вместе с трудовым народом России, Белоруссии, Украины. Возродим наш незабываемый Советский Союз. Спасибо. И сейчас службу унесли вместе с моряками. Вот. Поэтому все хочу поздравить. Хочу напомнить, что на традиции флота уходят в далекую древность, еще во времена Киевской Руси, князя Сколь, Дир, Олег, Игорь ходили на Конститополь, на Лодьях. Вот. Поэтому флот. Для меня это не безразличный звук. Вот. Я хорошо знаком с моряками и сам в семье моряка вырос. Вот, кроме того, хотелось бы сказать, я